Всем привет! Меня зовут Соня Пушкина, и я снимаю travel и развлекательный контент на своем канале. Туризм по России начал стремительно развиваться, и россияне начали чаще путешествовать по своей стране. Поэтому я снимаю рубрику «Колесим» специально для вас, и вы можете перейти на мой канал и посмотреть влоги из разных городов и республик России. Я уже побывала в Калмыкии, Сочи, Абхазии, Казани, Нижнем Новгороде, Карелии, Суздале, и недавно вышел влог из Геленджика. Вы можете проникнуться атмосферой и эмоциями, полученными от поездки, а также спланировать относительно моего видео свою поездку. А также подписывайтесь на мой телеграм-канал, в котором я выкладываю не менее интересную информацию.